В чем дело? Почему записан в лишний телефон данные, блядь? Почему записываете данные в лишний телефон? Меня интересует этот вопрос.

Давай. Вы мне не за меня Ну почему записываете? Я вас предупреждал уже второй раз. Было на Лично, ну, Лично лич... лич вы, лично вы, вы записывали мне... данные в свой личный телефон. Это уже второе предупреждение да, да, было. Вы не бесплатно. имеете права. У вас есть планшет для проверки, бля. Вы кто Я гражданин Украины. Да. Чего? Ну, метр, метр вы ко мне подошли. Я стоял. Нет, вы в данный момент подошли ко мне. Почему вы записываете в личный телефон? Вы не имеете права этого делать. Это все будет в райделе, в Ютубе. Я все сделаю. Я знаю, что там блядь, нихуя нету. Потому что, потому что, потому что, потому что противник записывает в личный телефон данные человека. Он не, он не имеет права делать этого. Он не имеет права это делать. Это называется логистичный курьер. Нет, который... это, он не имеет права это ну, делать. Ну, если вы не заводите, вы можете а, что-то сказать... Правильно, правильно, я, да, я, так, вы... я выложу да, это везде. Да, Молодого да, человека я предупреждал уже второй раз. раз. А я не заважаю, пацаны. А что вы не снимете форму и не пойдете, блядь, да. Ну, туда, по А клево, знаете, Да потому что они не да, связи, потому что... Потому что... Давайте каждый будет сам Ну, это... Все, это все будет выложено.